Как говорят у нас в Одессе, если бы я сидел дома и бухал, то я бы никогда бы не видел таких красивых мест. Посмотрите, какая вода красивая, чистая, можно вот так босиком зайти. Видите? Вот такая красота, которую никогда не обменяешь ни на пиво, ни на вино, ни на другой алкоголь. Так что вот не пить и вот это все видеть. Тот, кто не пьет, тот все это видит.